Дорогие друзья, с вами Григорий Тамар, капитан армии обороны Израиля в отставке, журналист, военный историк. Давайте разбираться в новостях, которые произошли за последние сутки. Ну, и вы знаете, конечно, это не моя тема, но как а, краевед, как экологический гид, я, наверное, вынужден несколько слов сказать насчет нападения акулы на аквалангиста. Друзья, послушайте, я очень надеюсь, что этот канал все-таки смотрят адекватные люди с врожденным чувством естественной опасности. А, Знаете, израильтяне славятся своим очень поверхностным отношением иногда к важным жизненным вопросам. Вообще израильтяне достаточно легкие люди. В этом есть, конечно, свои плюсы и минусы, как в любом явлении. Пожалуйста, друзья, не уподобляйтесь этому аквалангисту, проявляйте ответственность. Акула– это очень опасное существо. Акула, естественно, может представлять опасность для человека. У нее совершенно своя логика, которая нам на первый взгляд кажется непонятной. Скорее всего, тот аквалангист, который был атакован сегодня, занимался подводной охотой и нес на спине характерный в таких случаях ранец с добычей, что и привлекло хищника. Пожалуйста, не заходите в воду там, где есть подобная опасность. Очень большая просьба. И так у нас неспокойно, и так у нас такие сложности в стране и в регионе. Ну, хватает опасностей без акул. Немного здравого смысла и ответственности не повредит, мне кажется. Ну и последняя сенсация, связанная уже с нашей тематикой основной. Это то, что Египет и Катар выступили совместной инициативой по мирному регулированию конфликта между Израилем и Хамасом, который предусматривает перемирие на 5 лет и полное освобождение заложников и вывод израильских войск из Газа. Израиль еще пока официально не отреагировал, но что-то мне подсказывает, что ответ вряд ли будет положительным. Ну а что касается переговоров между Ираном и Соединенными Штатами, то Иран требует гарантий, что если Соединенные Штаты не выйдут в одностороннем порядке из сделки, то интересы Ирана не будут ущемлены. Ну, например, как вариант, они требуют провести решение о сделке через Конгресс, что вряд ли у Трампа получится. Например, они, как вариант, требуют в такой ситуации, чтобы был механизм об возвращении ядерного топлива назад в Иран и так далее. Различные они предлагают варианты, один хуже другого, надо сказать. Вот, ну и упоминается там, конечно же, Москва как один из инструментов гарантии и посредничества. Как вы понимаете, это тоже вряд ли сулит что-то хорошее. Кстати сказать, если вас интересует тема вмешательства Москвы в ближневосточные проблемы на протяжении последних 80 лет и подлинная роль Советского Союза в создании Израиля и помощь Чехословакии нашей стране в войне за независимость, то все эти темы я буду обсуждать 24 числа, в ближайший четверг, в 7 часов вечера в Хайфе. Те из вас, кто хочет записаться, пожалуйста, плюс 972-544-336738. Израильские военно-воздушные силы провели сегодня широкомасштабные учения, связанные с возможностью поражения ракетами наших аэродромов военных при следующей иранской атаке. Я хочу напомнить, что при предыдущих атаках иранцы пытались наносить удары по нашим аэродромам. В каждом из случаев были некоторые незначительные повреждения, которые не имели принципиального характера. Однако нельзя сбрасывать со счетов, что в следующий раз им повезет больше. Далее, такая немножко на уровне анекдота история, что Израиль запретил въезд делегации французских политиков левого толка, что вызвало истерику во Франции, естественно. Я не знаю, насколько это было грамотное и правильное решение со стороны нашего МИДа, но в любом случае уже то, что сделано, то сделано. И французы негодуют, конечно же. Вызвало сегодня очередной политический скандал заявление министра финансов Смотрича касательно целей и задач Израиля при войне в Газе. Он сказал, что освобождение заложников это важно, но это не приоритетно с его точки зрения, что, конечно же, вызвало гнев и возмущение у родственников заложников и у большой части нашего общества. Ну, МИД, кстати, кстати, о МИДе, он выпустил, израильский МИД, предупреждение, что завтра, 22 апреля, в мире пройдет так называемый День гнева палестинский.
И большая просьба к гражданам Израиля соблюдать осторожность, находясь за рубежом, возможны акции, террористические различные действия, провокации. И нужно иметь под рукой как телефон полиции местной, так и телефон израильских посольств и консульств. Далее. А, Интересная информация вот такая о нормализации взаимоотношений между Эмиратами и Катаром. Потому что раньше Эмираты входили в союз 8 государств, которые подвергали Катар экономическому и политическому бойкоту. А сейчас планируют постройку моста, который свяжет два этих государства, мост длиной 40 километров. Это значительно сократит сухопутное общение между этими странами. Далее. Как стало известно сегодня, жена премьер-министра Израиля Сара Натаньяу обращалась какое-то время назад к самой влиятельной женщине Катара, а именно к матери а, принца, прошу прощения, не принца, а верховного правителя Катара, которая считается в этой стране очень уважаемым общественным и политическим деятелем. Суть обращения была в том, чтобы таким образом содействовать освобождению заложников. Интересно, что это обращение было подано не по официальным каналам, а через СМИ. И поначалу было желание со стороны Катара как-то отреагировать, может быть, даже в позитивном ключе на это сообщение, но потом эмир Катара пришел к заключению, посоветовавшись со своими консультантами, проигнорировать это обращение, потому что побоялся, что реакция официальная Катара может быть использована Беньямином Нетаньяху в политических целях. Якобы в прошлом уже такие ситуации были, и они не хотели, чтобы она повторилась, такая ситуация вновь. Ну и напоследок хочу вам рассказать о развитии скандала вокруг фигуры Ронена Бара, руководителя внутренней службы безопасности Шабак. А, Значит, Ронен Бар дал показания в Багатце, в котором он обвинил Бенемина Нетаньяху в том, что тот склонял Ронена Бара использовать Шабак для достижения своих внутриполитических целей. Следить за оппозиционерами, подвергать их травле, преследованиям, прослушке и так далее. Ну, это очень опасная тенденция. Это говорит о том, что Натаньяу планировал превратить Шабак в карательный орган. Надо сказать, что эти показания Ронен Бар дал под присягой, и в случае, если окажется, что они не соответствуют истине, то это клятва преступления, это уголовно наказуемое действие. Ну и тут же, значит, премьер-министр и его канцелярия опубликовали опровержения, которые говорят о том, что Ронен Бар, так сказать, лжет. Ну, посмотрим, кто сможет доказать свою правоту. Обвинение это очень серьезное в действительности. И вот вы знаете, очень многие сейчас говорят о том, что Ронен Бар, он главный виновный в произошедшем. Уже из канцелярии премьер-министра поступило вот такое опровержение тезы Ронена Бара, и говорится о том, что он не разбудил премьер-министра и так далее. И вот из-за этого все произошло. Ну, я хочу напомнить, что Ронен Бар, руководитель Шабака, который участвовал в злополучном этом совещании в ночь 6 на 7 число, он был не единственный участник этого совещания. Там было и руководство военной разведки, и представители армии. Ну, а что ж они не разбудили премьер-министра? Было бы наивно предполагать, как многие пытаются это представить, что армия подчиняется Шабаку. Армия, конечно же, не подчиняется Шабаку, это совершенно независимая структура, которая подчиняется только министру обороны и премьер-министру. Далее. Значит, подвергается критике со стороны общественности, можно так сказать, решение Эяля Замира об отстранении от резервистской службы тех резервистов, офицеров резерва, которые подписали значит, письмо об требовании прекратить войну. Надо сказать, что в этом письме не сообщалось, что подписанты будут саботировать службу в резерве израильском. Речь шла о выражении своей общественно-политической позиции. Ну, я думаю, что начальнику Генштаба виднее, как поступить в данной ситуации, но я говорю сейчас это о том, чтобы продемонстрировать, насколько накалена общественная ситуация в нашей стране. Друзья, 24 апреля в 7 часов вечера, в четверг, в Хайфе, пройдет мой творческий вечер на тему
Кто не создал Израиль? Мы говорим про Израиль и Сталина, про Холокост и Вторую мировую войну, про помощь Чехословакии в нашей победе в войне за независимость. Те из вас, кто заинтересован записаться на это мероприятие, пожалуйста, +972 544 3367 38. Хочу отметить, что в секторе Газа с новой интенсивностью продолжились боевые действия между израильской армией и боевиками Хамаса. Там произошло несколько удачных ликвидаций, в том числе и боевиков исламского джихада, которые участвовали в нападении 7 октября на Израиль. И сегодня в нескольких местах были найдены тайники с оружием, которые были уничтожены. А с вами был Григорий Тамар, и хорошего вам дня.